комплекте шло моющее средство. Можно покупать любое, которое не пенится. Шланг, это понятно. Это обычное для сухой уборки. Вот это как раз таки моющее для диванов, ковров. Это моющее для пола. Это, я так понимаю, тут пульверизатор, какой-то, короче, регулятор воды. Так, это для углов можно собирать. Это тоже для сухой уборки. Это пакетики для мусора. Это я не знаю что. Ну и, собственно, сама вот объединяющая трубка.